suck on my big fat. Ёбаный насос на всю, Серега, тормозил, блядь! Stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Stop me now. Stop me now. А как он смотрит? Блядь, вишак ебаный, блядь, смотри, много. О, блядь, смотри, по стеклам уебал. Где этот пастух ебаный? Опа! Блядь! Весок машины высокую. Блять, ёб твою мать! Ой, блин, Лен, берегись. Блин, проехали. Изменение закона о защите авторских прав мировой сети, действующего во Франции с 2009 года. Твою мать, ты чё, охренел? Так, можно начать высоко-высоко, где-то там немножко Анна, но это не в буквальном смысле, потому что в данный момент она будет естественно репортаж прямо. Все, блин, снимаешь? Ё-моё, раз, два, три, Отпиваю эту балую траву и скажу, прошу. Чего? Давай, говорит, это. Ой, мамочка, ой, страшно. Так, ладно, у меня авария. Давай, пока. Пока.
Нихуя себе, блядь, дебил. Ну нет, 2 минуты добрые. Ох, нихера себе. Посмотри, что творится. По поводу фонда. Ой-ой-ой, авария какая ужасная. Да, все, извините, я перезвоню, да. Ёбаный в... Кино 747-012, жду. Когда я еду в магазин. Ну чё? Чего? Да ёб... Мутило. Блядь. Ёбаный в рот, на... Что-то, блядь, всё. Ты жары, хуя себе громко. Ебать! Ой, это пиздец. Блядь.
такая вот бензинку. Если что, можно звонить. Россия, матушка. 2 человека в кабине. Да то ремонтчик, ебать. Смотри, по машине. Вы ушли с маршрута. Пусть войдет. Входите. Вы утверждали, что я черт. О, понесло. Я думаю, надо убегать. Пиздец! Нет. До нас не дошел. Не дошел маленько. Вот второй. Ебать. Нет, выровнять. Нет, не выровнять. Пиздец, на бок завалился. Идиот, он снимает. Маляка!